Да, пример, Балыни. Вот. Фирмочки, которые занимаются реализацией угля по цене 600 гривен, и кто будет у них покупать уголь даже по 1000 гривен, если, если им вот продают вот эти фирмочки возле каждой шахты, Терикон, возле, возле каждой шахты, Терикон, понимаете? Будут ли они будут ликвидированы шахта номер один рядышком 500-600 метров Напишите. черная сотня черная сотня терекон шахта номер, номер один Нововолынска меньше километра терекон угольный отвал. отвал да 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 Есть. да дальше. Шахта Бужанская. Нет, не, так что отвал? Что с этим отвалом? Ну, ну что? Уголь, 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 горы, у, угля. Бужанская, а, угольный склад. Девятая шахта. А, Литовиш, село Литовиш. Опять угольный склад. И, и там можно купить дешевле. А, а кто на шахте придет, придет а, и купит давай. по цене Откуда? даже тысячу гривен? Понял тебя. Откуда эти? Ликвидировать все вот эти офшорные фирмочки. На кого-то они стоят. Да, да. Или ворованный, или Не облікований на українській мові, звідки він вбереться, можна для всіх присутніх розказати. Давай. Добре? Да. Якщо в нас, наприклад, на шахті Бужанській, по прикладу, в нас е першочергова, як шахта була побудована, скіп е видавав 6 тонн вугілля. Він переважувався неодноразово. Зараз він чогось видає, він всохся, катастрофічно всохся. І він видає 4,2 тонни. Якщо з метра, якщо в нас вугільний комбайн на кожній шахті к 101 при виймальній потужності з одного метра кубічного видає 1,55 м, рахують на перші на інших шахтах, то в нас чогось рахували ще попередні роки взагалі дурдом один і один. З метра. Це 500 кілограм на одному е, метрі. Півтони крали на одному метрі. Не крали, а створювали необліковане вугілля, яке на цих складах продавалося. Розумієте? Це другий факт. Шахти. Так, з шахти. Так. Е, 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 це другий факт. Е, е. Третій факт, що були вказівки самих керівників, директорів, відбирати вугілля, кускове для продажі підприємствам, підприємцям і іншим фірмам для того, щоб забезпечити в зв'язку з неплатоспроможністю непра... Міністерства вугільного департаменту, значить, ми маємо самі купляти собі зубки, масло і прочі. проші єдиничохне обладнання. Значит, я даю поручение, я сразу же здесь. Вам, Александр, вам, э, Круг, Пыжов. Пожалуйста, с выездом на шахту начинаете с Выезжаете на на берете маршрут дорог, только других, с других шахт. Делаете обмеры, проверяете мощность. Я понимаю, о чем он говорит. Понимаете мощность, вы, выемку, сколько с полоски, сколько идет по учету. Сверяете это все дело, смотрите объемный вес смотрят, где есть эти, вот вам покажут, где есть эти, как бы, вот... Отвалы. Отвалы, эти, не, отвалы, а угольные склады. Склады, не, склады, не, склады, извините. Да, Ну, Кого пустят, кого... Да. А что вы предлагаете? У себя этого можно? Ну, можете, охраняется, понятно. Ну, можно скип на скип со стружки поймем, да. сколько у нас там и так далее. Да. Вот, а туда уже куда пустят, туда и пустят. А есть для этого еще правоохранители. то есть если там мы такие факты увидим. Я убедим, думаю, что они знают за эти кучи. Сто процентов. Правильно. Хорошо. Хорошо. Кто? Сейчас. Значит, вы поняли задание, да, чем заниматься? Еще вопросы есть?